Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boylu. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soylu. Сегодня Россия и Азербайджан – это два надежных партнера. И думаю, что сомнений в этом ни в Азербайджане, ни в России нет. Как я уже сказал, в трудные времена для наших стран мы всегда демонстрировали понимание ситуации и вели себя по-дружески. Я уверен, что так будет и впредь. Мы рады тому, как развиваются наши отношения, дорожим ими. И уверен, что и в следующем году эта позитивная динамика будет сохранена. Мы всячески стараемся создавать еще дополнительные условия для того, чтобы люди лучше знали русский язык, знали бы его в совершенстве. Поэтому он востребован, он живет, он, как говорится, чувствует себя хорошо. Что это дает? Ну, во-первых, чисто с практической точки зрения, знание любого языка – это тебя обогащает. Это дает возможность нашим людям общаться со своими не только российскими друзьями и коллегами, но и в других странах СНГ. То есть через русский язык это все общение идет. У нас со всеми странами СНГ, вот я с президентами, мы общаемся на русском языке, наша команда общается на русском языке. Когда мы встречаемся, мы говорим на русском языке. То есть это вот что дает это. Ну и, конечно же, это еще фактор комфорта для русской общины в Азербайджане. Это фактор, один из факторов позитивных межгосударственных отношениях между нашими странами. Ну и это говорит о том, что, опять же, частично возвращаясь к тому, о чем мы говорили, ведь такое отношение к русскому языку, оно ведь категорически не ущемляет ни азербайджанский язык, ни нашу идентичность, ни нашу культуру. Абсолютно. Наоборот, это дает такую атмосферу, такую дружественную. Участие президента Кыргызстана Садыра Джапарова в международном саммите КОП-29, прошедшем в столице Азербайджана Баку, и его выступления с высокой трибуны были встречены с интересом азербайджанской общественностью, особенно членами парламента. Об этом нам рассказали азербайджанские депутаты, с которыми мы встречались. Я приветствую весь турецкий мир, весь Средней Азии, особенно киргизский народ, наш братский эта страна. Думаю, что близился уже, недавно проводился большое мероприятие у нас в Азербайджане, это Всемирный Крымский конференц, это КОП-29. Азербайджан снова доказал, что он сильное государство, и это мероприятие проводилось очень на высшем уровне. В этом конференции и участвовал киргизский глава государства и большая делегация. Это тоже, можем сказать, что это тоже братские отношения, потому что эта большая делегация сам доказал, что киргизское государство, президент господин Джапаров доказал всему, что Киргизия и Азербайджан – это братские страны, и эта делегация очень активно участвовала в этом конференции. Думаю, что конференция тоже успешно завершена, потому что 300 миллиардов это уже новый показатель, что это мероприятие КОП-29 до этого много чего не успел даже делать. Именно КОП-29 в Азербайджане, в Баку, все делегации работали очень усиленно, и в конце концов, и слава Богу, можем сказать, что они уже
последний уже день, вот все это завершится очень успешно. Как известно, азербайджанские и киргизские отношения динамично развиваются. В фундаментальных вопросах наши позиции совпадают. И визит президента Садыра Джапарова в Азербайджан и участие в КОП-29 еще раз утвердил эту позицию. Он выступил в Баку в рамках КОП-29 и сказал, что Азербайджан на высочайшем уровне организовал это мероприятие международного масштаба и сказал, что Азербайджан внес свой огромный вклад в зеленую экономику. И исходя из этого, еще он сказал, что Киргизия очень заинтересована развивать двусторонние отношения с Азербайджаном и политический диалог между двумя сторонами на высочайшем уровне, визит нашего президента в Киргизию и визит президента Киргизии в Азербайджан еще раз утверждает, что между нашими государствами нет таких проблем, которые не могли разрешать. И, исходя из этого, еще раз хочу отметить, что были силы в Европе и в других странах, они скоординированно хотели, чтобы дезинформацию распространять, фейковую информацию хотели распространять, хотели блокировать это мероприятие, но и президент Киргизии своим участием еще раз доказал и сказал всему мировому сообществу, что Азербайджан очень уверенно и плодотворно работал и организовал такую встречу международного масштаба, и Киргизия всегда рядом с Азербайджаном. И думаю, что участие 80 президентов, вице-президентов и премьер-министров мира в этом мероприятии еще раз доказывает, что Азербайджан есть потенциал внести свой большой вклад в зеленую энергетику и разрешение проблем, связанных с экологией. И в этом процессе две страны, Азербайджан и Киргизия, участвуют вместе и дополняют друг друга. Хотел бы подчеркнуть, что президент Кыргызстана не просто участвовал в этом мероприятии КОП-29, еще он привел с собой юрт, и они построили этот юрт в Баку, и тем самым доказали, что Кыргызстана тоже проблемы, связанные с экологией, изменением климата, и Кыргызстан хочет, чтобы со своей стороны тоже внести свой вклад в разрешение проблем, связанных с климатом. Как мы сообщили, в Академии Туран в Узбекистане состоялось мероприятие в честь руководителя азербайджанского филиала Сабира Тагиева, вручение медали и диплома Академии. После этого в Баку состоялось заседание филиала. На встрече были награждены новые члены из Азербайджана. Руководитель филиала академик Сабир Тагиев проинформировал о встречах в Узбекистане. Затем казахской писательнице Насихе Гумаргазы была вручена медаль Академии Туран Узбекистана за заслуги перед народом тюркских стран. Здравствуйте. Очень приятно видеть вас очередной раз в Баку. Добро пожаловали. И хотели бы узнать, с чем вы приехали, цель вашего приезда в Баку? Здравствуйте, мне очень приятно опять же приехать в Баку. Я приехала, это первая новость для меня была неожиданной, получение звания академика Академии наук Туран. Присвоена ученая степень, я его сегодня получила за заслуги в тюркском мире. Как сказать вам, я простая женщина, я до этого не была академиком, я не посол, не дипломат, но в моем сердце всегда
сидит такая цель, патриотизм, любовь ко всем народам. Тем более к азербайджанскому народу у меня особое отношение, особая любовь. Вот. Я получила академика, и заодно у меня есть проект. Я хочу посвятить дружбе и сотрудничеству между Азербайджаном и Казахстаном, нашими народами. Как бы еще раз построить золотой мост. Поздравляю вас. Кстати, вы приехали в Баку несколько раз уже. Как вам Баку? Я каждый год и в год несколько раз приезжаю в Баку. И с каждым годом, чем я чаще езжу, я еще больше влюбляюсь в Баку, в Азербайджан, в азербайджанский народ. Как вас встречают? Встречают, я, наверное, как к себе домой приезжаю уже. Очень я благодарю всех, кто меня знает, за их уважение, за их такое трепетное, любезное отношение к моей персоне. Сабир Тагиевым вы очень хорошо знакомы, правда? Да, я с ним знакома. Ну как знакома? Сабир Тагиев сам меня нашел. За мои труды, за мою деятельность, за вот такую мою любовь к азербайджанскому народу, к тюркскому народам. И за выпуск книги Ербол Шекит Карабаха, за книгу «Карабах. Долгая дорога домой». Академия наук Турана вот так вот высоко оценила мою деятельность. И вот я сегодня получила. Вы знаете, что вы, когда приезжаете в Баку, вы, естественно, не одна работаете. У вас есть советники, помогают вам, когда какие-то документы, что-то, да? Ну, все-таки приезжаете в чужой город, можно сказать. Кто вам помогает в этом деле? Вот вы приезжаете к могилу, например, Ербола, да? Вам помогает, наверное? Вы знаете, я когда приезжаю в Азербайджан, любой вопрос, который я хочу услышать или получить какой-то материал, что-то, мне помогают. Мне не отказывают ни в чем. Я посещаю все библиотеки, все, как говорится, музеи. И в первую очередь мне помогают однополчане. Почему? Потому что однополчане, которые воевали вместе с Ерболом, которые знают... Можно назвать его? Салих Алиев, замполит. Это человек, который в любое время, в мой приезд, бросает все дела и всегда со мной. Мне помогает, поддерживает и бывает со мной. И благодаря ему... Из первых уст, как сказать, да, одного слышите, каким в самом деле был Ербол? Ну, конечно, он же все-таки замполит был части, были и другие однополчане. Благодаря ему, Салиху Алиеву, можно сказать, совместно, но большая часть, 90%, он помог Ерболу получить статус шахида официальный, вот, помогли семье Ербола, братишка, который живет в Джамбульской области, социальном обеспечении. В общем, его заслуга здесь очень велика, потому что он в одном лице, можно сказать, практически один, выполнял все это, писал письма, встречался, Министерство обороны, администрация президента. Ну, естественно, мы тут помогали ему тоже, потому что он все знает. Спасибо вам всем, кто в этом деле участвовал. Спасибо вам еще раз за такое доброе отношение к нашим народам, что действительно играете роль золотого моста в этом деле. Спасибо. Спасибо. Добро пожаловать. Еще раз ждем вас здесь, в Баку. Спасибо. Спасибо. Иранские азербайджанцы, также известные как азербайджанцы Ирана или иранские тюрки, это основная часть азербайджанского этноса, составляющая значительную часть населения иранского Азербайджана. Иранские азербайджанцы в основном проживают и являются коренными жителями ирано-азербайджанского региона, включая провинции Восточный Азербайджан, Ардебиль, Сенджан и Западный Азербайджан. Также они проживают и в других провинциях, таких как Курдистан, Казвин, Хамадан, Гилян, Маркази и Керманшах. Иранские азербайджанцы также составляют значительное меньшинство в Тегеране, Карадже и других регионах.
Исламская республика Иран является многонациональной страной, в которой проживает более 30 народов и народностей, сохраняющих свои этнолингвистические особенности и даже некоторые религиозные верования, как, например, зороастрийцы или бахаиты. Имея столь разнообразную этническую карту, Иран выработал особую государственную политику по данному вопросу во избежание национальных конфликтов и сепаратистских процессов внутри государства. Так, в иранском законодательстве и официальной политической лексике полностью исключено понятие «национальное меньшинство», объединяя всех граждан Исламской Республики Иран под общим названием «иранцы». Для обозначения христиан, например, грузин и армян, зороастрийцев и иудеев, евреев, используется термин «религиозные меньшинства». Формирование азербайджанского этноса на территории восточной части Южного Кавказа и северо-западного Ирана представляло собой многовековой процесс, совершившийся в основном к концу XV века. После падения персидской династии сефевидов в XVIII веке и хаоса последующих лет, азербайджанцы были дезинтегрированы на Кавказе между двумя десятками полунезависимых ханств, находящихся под контролем Персии. В 1723 году император Всероссийский Петр I осуществил персидский поход, в результате которого к России отошли южное и западное побережье Каспийского моря с городами Дербент, Баку, Решт и провинциями Ширван, Гилян, Мазандеран и Астарабад. Однако после смерти Петра I в 1725 году по Ражскому договору 1732 года и Гянджинскому трактату 1735 года приобретенные им территории вновь возвращались в состав Персидской империи. К началу XIX века практически весь Южный Кавказ и Дагестан находились под протекторатом Персии. Победы России в двух русско-персидских войнах 1804-1813 годов и 1826-1828 годов поставили крест на иранской экспансии на Кавказе. По Гюлистанскому мирному договору 1813 года Персия признала вхождение в состав Российской империи Восточно-Грузинского царства, Картли-Кахетии и Северного Азербайджана. Согласно Туркменчайскому договору 1828 года, Персия подтверждала все условия Гюлистанского договора. Юго-восточное Закавказье, включая побережье Каспия до Астары, а также Восточная Армения, вошли в состав Российской империи, а большая часть Азербайджана осталась в составе Ирана. После этих важнейших событий территории проживания азербайджанского этноса были разделены на две части. Земли севернее реки Аракс оказались в составе Российской империи, а южнее Аракса в составе Ирана. В результате появились термины «Северный Азербайджан», а также «Южный» или «Иранский Азербайджан». Не все спокойно было в иранском Азербайджане, где время от времени происходили протесты на этнической почве против центрального правительства. Наиболее мощные выступления отмечались в начале 20 века, когда персидская династия Караджов приходила в упадок. В 1908 и 1920 году лидер азербайджанской демократической партии Мухаммед Хаябани поднимал иранских азербайджанцев на борьбу. В 1920 году во главе с ним было создано национальное правительство и принято решение переименовать иранский Азербайджан в Азадистан, то есть страна свободы. Все вспышки недовольства, все мятежи, все восстания были подавлены шахскими войсками. В 1925 году бывший рядовой, затем офицер персидской казачьей бригады, затем военный министр и далее премьер-министр Реза Хан был провозглашен новым шахом Ирана под именем Реза Шаха Пехлеви. Поставив своей целью восстановить былое величие страны, он взял курс на европеизацию Ирана, укрепление государственности и армии. Реза Шах запретил использование азербайджанского языка в образовании, прессе и делопроизводстве. Губернаторами в азербайджанских областях были назначены персы, большинство высоких административных постов также занимали персы, а не тюрки. Хотя, и если мы посмотрим на Турцию того времени, где Мустафа Кемаль Ататюрк также проводил жесткую политику тюркизации, в том числе и против ираноязычных народов Турции, реформы Шаха не кажутся такими уж жестокими. Во время Второй мировой войны 25 августа 1941 года Великобритания на юге Ирана, СССР на севере ввели свои войска, чтобы предотвратить превращение Ирана в сателлита нацистской Германии.
Красная армия заняла практически весь иранский Азербайджан. Примечательно, что еще до начала данной военной операции Москва и Баку рассматривали возможность советизации Южного Азербайджана и присоединения его к Азербайджанской ССР. Кстати, такую же политику Москва провозила и с Грузинской ССР и Армянской ССР, которая была направлена на возвращение исторических грузинских и армянских территорий, которые находились и находятся в составе Турции. Однако в тяжелый для СССР период Великой Отечественной войны Иран приобретал исключительно большое значение как своего рода транзитный коридор для перевозки военных грузов, поставляемых СССР по ленд-лизу. Проблема Южного Азербайджана отошла как бы на второй план, и находившиеся там работники из АЗССР были по указанию Москвы отозваны назад. В настоящее время широкомасштабные акции иранских азербайджанцев за свои национальные права против существующего режима, конечно же, маловероятны. Последние события на Южном Кавказе свидетельствуют о том, что кавказские субрегиональные проблемы, в том числе и азербайджанский вопрос, становятся проблемами всего Кавказского региона и Ближнего Востока. При этом в аспекте внутренней политики Исламской Республики Иран этот вопрос в будущем, конечно же, не исчезнет. Türk sahiptir. Gökte Allah, yerde ayeti Kur'an, bu da bize Rabbimizden nasiptir. Bu dağların, bu yerlerin farkı var. Bu yerlere Türk oğlu Türk sahiptir. Gökte Allah, yerde ayeti Kur'an, bu da bize Rabbimizden nasiptir. Bu tarihin her anında mertlik var, bize karşı her fitneye birlik var. Vatan için şehit olmak şereftir, toprağına kan karışmış bir Türk var. Tarihin her sayfasında mertlik var, bize karşı her fitneye birlik var. Vatan için şehit olmak şereftir, toprağına kan karışmış bir Türk var. Bunu duysun bütün dünya, yolumuzdan yoktur dönüş. Şerefli bir Türk olmayı Rabbim bize nasip etmiş. Bunu duysun bütün dünya, kardeşçe olur yükseliş. Onurlu bir ırk olmayı Rabbim bize nasip etmiş.
bize karşı her fitneye birlik var. Vatan için şehit olmak şereftir. Toprağına kan karışmış bir Türk var. Tarihin her sayfasında metlik var. Karşımızda her düşmana birlik var. Vatan için şehit olmak şereftir. Toprağına kan karışmış bir Türk var. Bunu duysun bütün dünya, yolumuzdan yoktur dönüş. Onurlu bir Türk olmayı Rabbim bize nasip etmiş. Bunu duysun bütün dünya, kardeşçe olur yükseliş. Onurlu bir ırk olmayı Rabbim bize nasip etmiş. Наша съемочная группа встретилась с актером Джилалом Алем, известным по таким сериалам, как «Воскресший Эртугрул» и «Основание Осман». Зрители знают его по роли Абдурахмана Гази в сериале «Основание Осман». Он рассказал нам, откуда он родом, сколько ему лет, о своем семейном положении, в каких сериалах снимался. Джилал Аль родился в Артвине, Турция. В 1982 году получил актерское образование, начал сниматься в сериале «Куртлара». В «Одиссе. Засада» в 2012 году принимал участие в актерском составе исторического сериала «Воскресший Эртугрул», который транслировался на экранах ТРТ. Актер Джилал Аль сыграл роль Абдурахмана Альпа в сериале «Воскресший Эртугрул» и стал широко известен. В настоящее время он играет роль в сериале «Основание Осман», который транслируется на экранах многих телеканалов. Кто супруга Джилала Аля? Когда он женился? Отметим, президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган был одним из гостей на свадьбе Джилала Аля. Актер женился на Назифе Аль 15 апреля 2019 года в Шишли-Бамунти. В браке у них родилась дочь 27 ноября в 2020 году. Ее назвали Хатидже Марие. «Я очень счастлив быть в горах Тенгри, Кыргызстана. Мои предки приехали в Турцию отсюда, сейчас я на своей родине. В Кыргызстане меня встретили очень тепло, каждый человек тепло и гостеприимно приветствовал нас. У вас хороший министр культуры, я видел поддержку и любовь каждого. И не чувствовал, что это не родная земля. Во-первых, тесные связи между братьями и сестрами друг с другом являются доказательством того, что мы принадлежим к одному корню, языку, истории и религии. Мы обязаны хранить нашу великую историю. Это является одним из самых важных способов сохранить нашу историю и отразить наше прошлое в будущем. Надеюсь, благодаря этим проектам мы многое можем достичь. Тем временем при участии общества турок-ахыска в Кыргызстане во главе с Атамшой Дурсуновым ни на минуту не чувствовал себя одиноким. Также хочу поблагодарить общину ахыска через ваш телеканал. До встречи в турецких сериалах на телеканале.
Мажилиса «Ашик Пари» в Азербайджане недавно отметила свое 40-летие. Съемочная группа телевидения ТВ-15 встретилась с членами Мажилиса в Баку и провела съемку их деятельности. Программа готовится и выйдет в широкий формат в январе следующего года. Не пропустите эту программу.